Я решила развести сама. Честно говоря, не знаю как. Всем привет, this is my vlog channel. Всем привет, меня зовут Надя, мне 21 год, я на Валааме. Это будет мой первый в жизни костер, который я решила развести сама. Вот это поворот! Готовила все, что нужно, почти, надо еще хвороста набрать. Вот. Место очень красивое. Комаров тьма, поэтому у меня с собой пшикалка. Будем вместе со мной разводить костер. Я просто наблюдала, как делают это ребята. Я сейчас здесь нахожусь, сама. Да, просто захотелось, я сама себе, так скажем, сама себе компания. Одной быть неплохо, одной иногда нужно быть со своими мыслями. С помощью такого прийти к каким-то определенным выводам, настроить себя на какую-то определенную волну. У меня сейчас очень большие смятения. Я уезжаю с Валаама послезавтра, и, скорее всего, это мой последний костер на Валааме. Одной, скажем так. Следующий мой костер на Валааме, может быть, будет тогда, когда у меня будет уже своя семья. Понимаю, что, скорее всего, не так легко разжечь костер, как я себе думаю. Возможно. Но попробовать, как бы, в принципе, стоит. Я собрала хворост. Я думаю, что это правильно. Наверное, палочки. Как домиком. Типа, как для основания костра. Не знаю, как конкретно правильно. Что такое. Что раз у нас здесь был большой костер, мы его жгли с киношниками. Это было очень классный опыт, очень прикольный. Я очень скучаю за ребятами, кто киношники, но, к большому сожалению, все хорошее когда-нибудь заканчивается. Моя история на Валааме тоже закончилась. Я думала, что я здесь буду до конца сезона. Вот, но у Бога, так скажем, свои планы. Дальше мое путешествие идет на Селавки. Да. Чуть маленький огонечек. Это как начало моего пути. Почему тут нету Давлада? Давлад это тот, который постоянно костер разжигал. Я почему-то искренне думала, что это намного легче. Оно не получилось. Я думала, что это намного легче, честно. Но как-то нет. Что я сделала не так? Так, думай. Дым идет, это хорошо. Значит, надо еще поделить. Я не понимаю, что нужно для того, чтобы прямо разжечь костер. Да Влад это делал за буквально 2 минуты. Я такая, ой, классно, круто. Блин, костер разжечь. Почему это так тяжело? Хворост нужен. Что мне нужно? О, привет! Вы тоже пришли костер сделать? У тебя не получается? Нет, не получается. Нет, получается. Не знаю. Я пытаюсь. Я первую жизнь делаю костер. А вы что пришли? Типа отдохнуть? Типа того. Мы всегда на это место ходим. Огонь! Fire! Которые доказательства того, что Бог всегда помогает своим людям. Он даже не дал побыть в отчаянии, так скажем. Вот. Огонь! Что
у нас начал затухать огонь. Блин. И я пошла искать хворост. Я поняла такая, типа, это же мой огонь. Значит, я найду, чем его дальше жечь. Йоу! Она не хочет поджариваться. Чуть-чуть, и все, камера, стоп. Я сгораю. Все как-никак в нашей жизни происходит к лучшему. У меня остались целые пачки маршмеллоу, вот эти последние. Вот. Если мое лицо грязное, знаете, что это из-за них. Тут очень прекрасный вид. Слышно павлинов с закрытого острова, то куда не попасть вообще без благословения. Вот что хочу сказать, что вечер просто чудесный. Я жду, когда все вот это вот догорит, и пойду домой. Но так же нельзя, бейб, никак. Да, ручки испачкаются, ну да пофиг, мы грязи не боимся, мы люди работящие, я не белоручка все-таки как-никак. Сейчас я быстро затушу. Белые ручки вышли из чата, мне нету чем выйти даже. Я не предусмотрела вариант того, что я вот так вот испачкаю руки. Вот что значит впервые в жизни человек разжигал костер. Лайк. Ставим лайки, подписываемся на канал. Желаю всем любви, удачи. Нет. Желаю всем любви, Божьей помощи и всего хорошего. Бай!